Добрый день! Сегодня хотела бы поговорить о кашле. Очень много пациентов обращаются с жалобами на кашель, который может длиться от 1 месяца и более. К тому же лечиться пытаются самостоятельно по рекомендации друзей, родственников, соседей или фармацевтов. Но в итоге все-таки они приходят к врачам. Ведь для того, чтобы определиться с режимами терапии, нужно обязательно знать, каков все-таки кашель – сухой или влажный, непродуктивный или продуктивный с выделением мокроты. Если есть мокрота, то какого она цвета, вязкости, характера. Есть ли провоцирующий фактор, вызывающий этот кашель? У кашля очень много характеристик и, соответственно, разные лечения. Причинами кашля могут быть самые разнообразные, и не обязательно это заболевание легочной системы. Очень часто путаем кашель с заболеванием верхних дыхательных путей, которые относятся к лор-органам. Кашель, например, при сердечно-сосудистой патологии можно спутать с таким заболеванием, как хроническая обструктивная болезнь легких. Кашель при заболеваниях желудочно-кишечного тракта часто путают с заболеванием бронхиальная астма. Кашель может быть и неврогенного характера, и при патологии эндокринной системы. Примеров очень много. Кашель может быть непродуктивным, то есть сухой, надсадный, приступообразный, который не сопровождается выделением мокроты, и нарушает сон и дневную активность. Причинами такого кашля могут быть самые разнообразные. Причинами могут быть и поражение верхних дыхательных путей, поражение легочной системы, сдавление главных бронхов увеличенными лимфоузлами, либо объемными образованиями в легких, и постназальный затек. Постназальный затек. Очень часто пациенты обращаются именно с такими жалобами. Это когда идет воспаление верхних дыхательных путей, носовых пазух, носоглотки, и слизистая отделяемая стекает в ниже лежащие отделы легочной системы, что вызывает раздражение рецепторов и приводит к вынужденному покашливанию. Пациент часто связывает этот симптом именно с патологией легочной системы. Кашель может быть и продуктивным, то есть с выделением мокроты. Чаще всего такой кашель, конечно, мы уже связываем с патологией легочной системы. Именно это могут быть и хронические бронхиты, это могут быть пневмонии, бронхоэктазы, абсцесс, рак легкого. При простудных заболеваниях, как правило, наблюдается сухой надсадный кашель, который не сопровождается выделением мокроты. Здесь происходит поражение эпителия верхних отделов респираторного тракта в рамках риновирусной инфекции. В этот момент происходит затекание слизистого отделяемое в верхние дыхательные пути и вызывает раздражение рецепторов, что вызывает вынужденное покашливание. В таких случаях мы назначаем противокашлевые препараты. Если вовремя не начать лечение, то через 4-5 дней происходит поражение и нижних отделов респираторного тракта. И тогда происходит прямое воздействие на кашлевые рецепторы и уже вырабатывается мокрота. Здесь уже совершенно другое лечение кашля. Здесь мы уже назначаем мукорегуляторы, мукокинетики, муколитики. Для диагностики кашля имеет значение не только детальный осмотр и сбор анамнеза врачом-специалистом, но и также ряд лабораторно-инструментальных исследований. В медицинском центре «Гармония» вы можете пройти спирометрию, анализы мокроты общие и бактериологическое исследование на наличие патогенной микрофлоры в мокроте, рентгенографию легких, иммуноглобулин Е или комплексное медицинское обследование «Здоровые легкие». Поэтому приходите в медицинский центр «Гармония» и не слушайте родственников, друзей и фармацевтов. Лечитесь у специалистов, берегите себя, любите себя, позвольте себе правильное лечение у специалистов. Будьте здоровы!